встретила дружка, он дрожит, лежит, нос забитый, простыл, видимо, и снег ест, значит, может быть, температура даже у него. Может, у кого-то есть лекарство? Сейчас я попробую цефтриаксон купить это, но надо ему уколоть. Получится, не получится, не знаю. Все-таки собака, незнакомая же она. Ну, дружок-то вроде бы я его кормила, но не ест. Значит, все-таки приболел. Нос забитый у него. Да вот этот... Лекарство доксицилин не мешало бы взять, но их в аптеках нету. Сейчас зайду, вот около Феркана аптеки есть, может, там есть. Но в этом, в Садыхане нет. Дорогие друзья, но это опять-таки надо разбавить водой или капсулу закинуть. Ну, сейчас я посмотрю, что есть, то и возьму тогда.